Но здесь вопрос, правильно ли понимать из ну, России, что домиренный признаков белой расы у представителей серой подрасы является подтверждением искусственности происхождения серой подрасы. В противном случае, ну, да. Но в принципе, и да, и нет. Дело в том, что искусственно создавалась только часть серой подрасы. Потому что когда изгои белой расы уходили и их изгоняли из родных земель, они шли куда? Вот ту же самую на территорию, которая освобождалась от, от льда после ледника ледникового периода последнего, и приходили в основном сначала на южных просторах, где-то вот в Италии и так далее, на Средиземное море. И приходя туда, там жили представители черной расы уже. И этому есть подтверждение. То есть находили захоронение, где в, одной, в одном захоронении ребенок черный, и рядом белый ребенок. И э, приходили, смешивались. Там никакого искусственного э, э, ничего не было. Просто э, э, приходили в результате чего они приходили захватывать земли, э, исходя из того, что происходило изгоняли в основном мужчин, женщин не так уж много было изгнаны было. Единственное, когда мужчины приходили, оседали, захватывали другие территории, а потому что они имели преимущество в оружии, в оружии, в то время то легко было держать победы относительно. И, захватив новую землю, они превращали этих людей в рабов, чаще всего, к сожалению. И, естественно, брали женщин из покоренных народов. И, естественно, таких было волн, движений было множество, и не только изгоев. Когда в Сибири стало холодать по определенным причинам, уже стали двигаться не просто изгои, а просто народы стали уходить и двигаться на Запад. Ну, Процесс то же самое. Но в любом случае, действительно, Белый раз, вот смотрите, если мы имеем, вот я наблюдал некоторые явления, которые действительно забавны. В Америке, когда был, там приходилось сталкиваться с людьми из разных рас, и там уже довольно активно шло мешанина между черной, желтой, белой, красной расами. Все четыре расы смешиваются активно там. Вот, что приходилось наблюдать. У белой расы доминируют Y-хромосомы. x хромосома посол пассивно, потому что я уже писал. Почему? Потому что у меня была одна пациентка, у которой бабушка или прабабушка, бабушка была индианкой, а дед, или прадед, точно не помню, белый. И вот она приносила показывала фотографии. Сама она полностью белая. только кожа, нормальная белая кожа. Может, чуть-чуть носит -чуть, большинство сидящих зелий, то есть не течишь. И она приносила фотографию. У них родились двое детей, сын и дочь. Вот стоят брат и сестра от одних и тех же родителей. Мальчик, ну уже не мальчик, он взрослый, там, взрослый, фотографии, белый человек, девочка, вот чистая индинское, то есть индианка, сто процентов, то есть никакого следа, что отец белый нет, а парень, вот ну не скажет, что у него мать индианка была. То есть, понимаете, получается, как вот не другие вещи, когда, допустим, черная раса и белая раса смешиваются, конечно, через время следы черной расы исчезают. К примеру, большинство народов Европы, западной, в большей или меньшей степени присутствует примесь черной расы. У французов, к примеру, одна восьмая черная раса есть. Но вы скажете, что у них много проявлений, признаков черной расы есть? Нет. То есть Y хромосома белой расы доминирует. Это просто генетический потому что действительно имеет мощный потенциал, эволюционное число наработанное высокое, и оно подстраивает под все другие хромосомы, и через некоторое время все равно происходит доминирование проявление. Именно поэтому, именно поэтому у наших предков национальность определяли по отцу. Помните, да? Не по матери, а по отцу. Именно этим воспользовались наши друзья-товарищи, паразиты социальные, когда они стали делать наоборот по матери национальность по, по определенным причинам, потому что действительно те качества, которые им нужны, передавались только по матери. И именно поэтому они отторгали так сказать, детей, которые, имели, так сказать, не, по от, не по матери, а по отцу были, только то есть изгоем их делали тоже. Почему? У них качество проявлялось только у матери. Забавно, но такая история. Поэтому э, здесь говорит о том, что наличие доминирующих качеств белой расы да, действительно присутствует. Связано с тем, что белая раса самая древняя раса и самая продвинутая была до момента катастрофы. Сейчас, как видите, не очень-то продвинутая тоже. Вот. И естественно, на уровне генетики сохранены эти качества и естественно что в определенных условиях как я говорю, при наличии доминирования y хромосома эти качества проявляются и доминируют так что такие вот орехи следующий вопрос уже со стороны читателей не приехавших